Внутреннее расследование закончили, 2 милиционеров отстранили, а за что – неясно. Никаких подробностей о нашумевшем ДТП с участием мотоцикла и легковушки в ГУВД не сообщили. Авария, напомним, произошла 19 августа. В результате погибло 2 человека. Причем столкновение предположительно произошло из-за преследования патрульной машиной мотоциклиста. Однако в управлении патрульной милиции по-прежнему настаивают – погони не было. В ГУВД города Бишкека проведено служебное расследование, где сотрудники управления патрульной милиции участвовали в мероприятии, где произошло ДТП с участием мотоцикла и водительской легковой машины. По результатам служебного расследования отстранены 2 сотрудника УПМ от занимаемой должности. Сейчас в настоящее время материалы собраны и переданы в прокуратуру для дачи юридической оценки. Отметим, с момента ДТП минуло 17 дней. На пересечении проспекта Чуй и улицы Тогулок-Малдо мотоцикл на большой скорости врезался в легковушку. Очевидцы аварии утверждают, что мотоциклиста преследовала патрульная машина. Увидев, что произошло ДТП, милиционеры выключили мигалки и скрылись. Через некоторое время на место аварии прибыл другой наряд. В результате столкновения на месте погиб 22-летний водитель мотоцикла, а позже в больнице скончался 23-летний пассажир авто. 17-летняя пассажирка мотоцикла, которой оказалась дочь 7-кратного чемпиона мира по боксу Орзубека Назарова, до сих пор в реанимации. 11 дней Аделина Назарова была в коме. Состояние девушки врачи до сих пор оценивают как тяжелое. Потихонечку, понемножку разговаривают, уже узнают своих родителей, но учитывая, что перенесенные тяжелые травмы, еще 2 операции на головном мозге, все равно остается, конечно, тяжелым. Ожидается большая операция. Это остеосинтез бедренной кости с металлической пластиной. Сегодня нашей съемочной группе удалось найти видео, на котором запечатлено начало погони. На этих кадрах видно, что на проспекте Манаса, ближе к перекрестку с улицей Токтагула, милиционеры увидели проезжающий мотоцикл, развернулись через двойную сплошную и начали преследование. На перекрестке мотоцикл и патрульная машина остановились. Горел запрещенный свет светофора. Затем правоохранители начали погоню. Продолжилось преследование уже по Киевской. На этом видео камера зафиксировала, как за мотоциклистом на большой скорости двигается милицейское авто. Ранее в ГУВД поясняли, что за исключением особых случаев устраивать погоню за мотоциклами сотрудникам УПМ запрещено. В случае неподчинения маршрут следования нарушителя инспектор просто сообщает по рации другим патрулям. Екатерина Ступкина, Нурбек Капаров, МТС.